вторая часть, где мы смотрим комментарии. то есть первая. Ну да. Ну, погнали. Да. Первый комментарий будет, сколько вам лет. Мне 9. Мне 5. Второй комментарий. Как вас зовут? Меня зовут Вика. Меня зовут Илюша. Меня зовут Илюша. Третий комментарий. Есть у тебя друзья? Да, это вы. И это больше нету. Кстати, ребята, да, это вы, мои друзья и Викины. Это Викин канал. Есть еще друзья, кстати. Сколько у тебя... Третий вопрос. Комментарий. Сколько у тебя человек? Ну, в доме. Ну, хорошо, покажу. Ой, Илюша. Да, привет. Софья. И там мама, папу я не буду показывать. Четвертый комментарий. Какие у вас глаза? Вот такие. У меня силы. Левша и сила. Ой, да, у меня голубые глазки. Голубые у меня глаза. Третий вопрос. Второй актуальный вопрос. В Англии и темой. Ну, Бог и Таяву. Я Бог. Ну, я бог, ребята. Очень актуальный вопрос. Ну, ладно. Поклоняюсь к Христу. Какие у вас предметы в комнате? Покажу. Стол. Это штука. Кровать. Не надо мне. Это жук Софи. И потолок, который мы чиним. Я не вещь. Я забыла, у нас 10 вопросов. Комментарий. 7 вопрос. Комментарий. Есть у вас цветы, фрукты и что это? Да, есть. Показать? Показать. Нет, лучше не буду. Там. Тут. Что? И фрукты. И гудксы. Ладно, 8 вопрос. Ты учишься? В каком классе ты учишься? Я учусь в третьем классе. 9 вопрос. Где твой класс? Мой класс вот. Идемте. Я фантазил. Вот он мой Я класс. фантазил. Я Он фантазил. учится в... ВК. В садике. И какой у тебя садик, Илюша? Ну, Последний ягодка. вопрос. Ягодка. Ягодка. Ну, и наше видео подходит к концу. 10. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. И колокольчик. Всем пока! 10.